Zacznę od tego może, że trzeba było się z tym liczyć, że spadły rakiety na Polskę też. Czuły się ataki na Lwów rakietowe i na Jaworów. Wszyscy już mówili wtedy, że może dojść do nieszczęśliwego wypadku i spadnie rakieta na Polskę. Więc widzieliśmy o tym, że tak się stanie. Wszyscy wiedzieli i się z tym liczyli. Więc nie wiem skąd u niektórych takie zdziwienie. To po pierwsze. Po drugie, poczekajmy na oficjalny raport komisji, która to bada. Ku temu się skłaniam i do tego namawiam, że poczekajmy na raport oficjalny, który da nam pełną wiedzę, co się wydarzyło. Po trzecie, myślę, że tu jest więcej polityki w tej chwili, w tym wszystkim, w tej wymianie ciosów między Stanami, Polską a Ukrainą, niż faktów. Natomiast mnie zdumiewają dwie rzeczy jako żołnierza. Pierwsze, jeżeli mówią nasi, że to była rakieta przeciwlotnicza, to trzeba zapytać przeciwlotników, czy jest jakaś rakieta na świecie, która nie ma samolikwidatora. Wszystkie rakiety przeciwlotnicze, żeby uniknąć przypadku, gdy nie trafią na cel, żeby ona nie spadła na ziemię i nie poczyniła szkód, są uzbrojone w samolikwidator, czyli urządzenie, które powoduje samodestrukcję rakiety w powietrzu. Bo jeżeli rakieta nie trafi w cel bezpośrednio, czyli zniszczona zostanie tym uderzeniem w samolot lub w rakietę przeciwnika, lub w wyniku zbliżenia się do celu nie zadziała jej element kontaktowy uruchamiający materiał wybuchowy, który dokonuje jej destrukcji i destrukcji rakiety lub samolotu przeciwnika, to ona mija cel i po określonym czasie od tego celu ona sama wylatuje w powietrze, wybucha. Dokonuje się sama destrukcja. I nie pamiętam, pytałem się nawet przeciwlotników, czy są takie rakiety przeciwlotnicze, które nie mają samolikwidatora. Nigdy nie jestem w stanie powiedzieć, że jest taka rakieta. Więc jak to mogło się stać, że ta rakieta spadła? Tym bardziej mówią, że nie znają przypadków takich, żeby samolikwidator zawiódł. Czyli to nie była, według przynajmniej tego, co mówię w tej chwili, rakieta przeciwlotnicza, bo ona nie powinna spaść z materiałem wybuchowym, który ulega samodestrukcji powietrzu wysoko. Teraz patrzyłem też na zdjęcia i patrzyłem na zdjęcia tego leja, tej dziury w ziemi. To jest ogromny ten lej. Tam z tego co wiadomo, to był palac utwardzony bardzo mocno. A lej jest bardzo duży, głęboki na kilka metrów i jego średnica jest kilkanaście metrów. Rakiety przeciwlotnicze mają w sobie ładunku kilkadziesiąt kilogramów. A jak to mówią saperzy, dół jest na kilkaset kilogramów. To są te moje wątpliwości, których ja sam nie rozwieję, ale one budzą moją wątpliwość, ponieważ znam się trochę na tym, ponieważ jako dowódca dywizji, czy dwóch dywizji dowództwa lądowych prowadziłem szereg rakietowy pułków rakiet. I osowskich, i kubowskich jest 10. Więc wiem, co w ziemi zostaje po użyciu tych rakiet przeciwlotniczych, znaczy nie w ziemi, tylko w powietrzu. One się samo likwidują. Dlatego też wszystkie szereg rakietowe, na przykład polskich pułków przeciwlotniczych, odbywają się nad akwenem morskim. Z uwagi na to, że spadają szczątki rakiet do wody, a nie na teren zabudowany. To po pierwsze. Po drugie, też widziałem szereg rakietowy z rakiet Toczka na poligonie Drawskim. I widziałem, jak wygląda dół po rakiecie konwencjonalnej Toczka, która wcale nie jest taką wielką rakietą. No więc dla mnie to jest sprawa dyskusyjna. Myślę, że śledztwo wykaże dokładnie to, co miało miejsce. I wierzę w to, że tu nie będzie akcentów politycznych, które mają zadać kłam, że to znaczy jakimś innym, powiedzmy, celem sytuacji, które wynikają ze sporów między politykami. Natomiast ufam, że prawo do tego, że Ukraińcy mogą być w komisji, pozwoli na większy obiektywizm. Jeżeli nawet to jest rakieta rosyjska, to był to wypadek. Taki wypadek się szybko rozwiązuje działaniami dyplomatycznymi. Taki wypadek nigdy się nie może stać powodem do III wojny światowej. To na drodze dyplomatycznej przepraszają się wzajemnie, wzywa się ambasadorów. To jest dyplomacja i takie rzeczy się dzieją między państwami. Natomiast wydaje się, że zbyt wcześnie niektórzy wydali wyroki i teraz z tego się nie chcą wycofać lub starają się swoją wersję uzasadnić. I to jest, mi się wydaje, przedmiotem dyskusji i tych wahań, bo tak jak pan powiedział, komisja moim zdaniem po dwóch, trzech dniach już powinna wiedzieć dokładnie wszystko, tym bardziej, że zbiór informacji jest pełny. Amerykanie mieli w awaksie wszystko, skąd leciała rakieta, gdzie spadła. I wiedzieli również o tym podobno Polacy, którzy mówili, że rakietę wykryli. Szkoda, że tylko wykryli. Natomiast ta rakieta spadła tam,
ponieważ prawdopodobnie skończyło się paliwo rakietowe tej rakiecie i ona tym lotem bezwładności z wypalonym silnikiem spada na teren Polski. Natomiast wie pan, mnie to zastanawia co innego. A co by było, jakby ta rakieta była wytrącona z lotu, trajektorii lotu i miała się w sobie tyle paliwa, żeby spadła na przykład na Placu Trzech Krzyży? Czy byśmy tak samo mówili, że myśmy ją widzieli, tą rakietę, monitorowaliśmy tą rakietę. I co? Na podstawie tego, co wiem, jeżeli chodzi o to, co powiedziałem panu, sam likwidator plus ten lej po tej bombie, to raczej skłaniam się ku temu, że to nie była rakieta przeciwlotnicza. Jaka to była rakieta, nie wiem, niech odpowiedzą ci, którzy badają jej szczątki, bo szczątki dadzą dowód na to, co to była za rakieta. Natomiast na podstawie tego, co wiem, technikali, które znam, nie mogła to być rakieta przeciwlotnicza. Pan oczekuje ode mnie odpowiedzi, czy tą rakietę można było zestrzelić. Nie chcę pan odpowiedzi, bo nie wiem, czy baterie rakiet nasze są na granicy z Ukrainą przygotowane na taki zaskakujący, błędny wlot rakiety polską przestrzeń powietrzną. Widać z tego, że nie. Ale wie pan, mówienie o tym, że nie da się każdej pędzi ziemi, każdego centymetra ochronić, to moim zdaniem z gruntu jest to fałszywe. Bo mam pytanie takie. Jeżeli my nie jesteśmy w stanie zwalczać rakiet przeciwnika potencjalnego w naszej przestrzeni powietrznej, to skąd my wiemy, gdzie ta rakieta poleci, która leci? Chyba że nasi od specjaliści mają telefon od ludzi Putina, mówią, odpalamy rakietę, która spadnie przewodowo. Dajcie sobie spokój. Nie ma takiej, proszę pana, opcji. Dla mnie to jest takie, bym powiedział, tłumaczenie, które ma odwieść ludzi od myślenia, jak naprawdę być mogło. Bo dla mnie każda rakieta wroga, która latuje przestrzeń powietrzną, jest celem. I my nie wiemy, gdzie ona leci. Czy ona ma spaść w Warszawie na Placu Trzech Krzyży, czy w Lublinie na zamek w Lublinie, czy w Łodzi na Piotrkowską. Chyba że ktoś ma taką wiedzę, ale nikt nie ma takiej wiedzy z tych, którzy się bronią przed tymi, którzy tę wiedzę mają, bo je odpalają te rakiety. Więc mówienie, że się nie da wszystkich bronić, wie pan, tak na sprawę, kiedy te środki napadu powietrznego przeciwnika zwalczać? Bezpośrednio nad celem, na przykład nad elektrownią naszą, a jak on nie leci na elektrownię, tylko leci na przykład do Łodzi, na Piotrkowską, skąd oni wiedzą, gdzie ona leci? Na to pytanie chciałbym usłyszeć odpowiedź od specjalistów, bo mówienie mi, że nie da się bronić każdej pędzi ziemi, to mnie nie interesuje, bo to nie chodzi o pędzi ziemi. I chodzi o naruszenie naszej suwerenności w przestrzeni powietrznej. Wszystko, co się pojawia w przestrzeni powietrznej, powinno być niszczone. To nie chodzi, jeżeli to chodzi o rozmieszczenie systemów. Bo jeżeli my przewidujemy, że coś może spadać na Polskę z tego złomu, co wystrzeliwują Rosjanie w kierunku Ukrainy, że coś może z tego złomu spadać, my to wiemy o tym, że to spadnie, to trzeba by się to przygotować, żeby to nie spadło. Nie wiem, co zostało zrobione, czy wszystko zostało zrobione, ale mówienie o tym, że nie wszędzie się da, to dla mnie jest to nieporozumienie, bo granica z Ukrainą nasza, czyli kierunek wlotu w tą naszą przestrzeń powietrzną, nie jest tak rozległy, żeby nie mieć możliwości zwalczania tych zabłąkanych rakiet przeciwnika, bo powtarzam, dzisiaj spada w Przewodowie, jutro spadnie w Krakowie. I będziemy znowu, powiemy to samo. Znaczy, wie pan, nie chcę dyskutować, bo to już się wdaje w politykę. Nie chcę oceniać polityków. Politycy deklarują, że mamy już full obronę przeciwlotniczą. Jeżeli tak, to możemy spać spokojnie, ale po Przewodowie spać spokojnie nie możemy. I ja oczekuję, że politycy odpowiedzą w konsekwencji tego, co się wydarzyło, dlaczego tak się wydarzyło. Bo ja nie wierzę w to, że mamy szczelny parasol. Ta zabłąkana rakieta, czy to ukraińska, czy rosyjska, ona nikogo nie wystraszyła. Mam nadzieję, że nikogo nie straszyła, bo nas chyba nie. W każdym razie był to wypadek, tragiczny wypadek, zginęło dwoje Polaków, ale ona nie straszyła w sensie takim, żeby wzmacniać swoje siły zbrojne, natychmiast się mobilizować i wojska na Rosję wysyłać. Takie rzeczy się zdarzają. Natomiast moim zdaniem trzeba absolutnie Ukrainę wspierać i pomagać zagęszczać jej obronę przeciwlotniczą, żeby te rakiety nie latały sobie tam, gdzie latają i na Polskę spadają też. Choć my powinniśmy mieć o tym tego świadomość, ponieważ jesteśmy w strefie przyfrontowej i odpryski zawsze będą. Tak na każdej wojnie i myśmy to przewidywali od początku wojny, o tym mówiliśmy, dopóki się to nie stało problemem, jak problem przewodowy. Znaczy generalnie media mają to do siebie, że popadają szybciej w histerię, niż by się to wydawało, że powinno być miejsce. No i to te historyczne zachowania
są właściwe dla mediów, bo one z tego żyją i tak reagują na wszystko, co tylko jest im dobre dla ich przekazu. Natomiast absolutnie podzielam pana zdanie Amerykanów, że rząd zachował się poprawnie, rząd uspokaja atmosferę, rząd przekonywał, że zachowajcie spokój, badamy, sprawdzimy, damy komunikat. I uważam, że ten przekaz pierwszy o tym, że rząd bada komisją to wszystko i że podejmuje stosowne działania ubezpieczające, jest absolutnie moim zdaniem poprawnym działaniem i ludzie nie powinni reagować panicznie, słuchać tego, co się do nich mówi w takich sytuacjach. Nie można ulegać histerii mediów, bo media nakręcają atmosferę strachu, paniki. Nie wolno ulegać, zachować stoiczny spokój, czekać na komunikat. Окрім заяв лідерів і G20, так, на саміті, були ще окремі заяви, в тому числі і Джозефа Байдена. У нього журналісти запитали, як ви прокоментуєте слова Володимира Зеленського про те, що ця ракета не українського, а російського походження. І Джозеф Байден сказав, це не аргумент. Що це означає, як ви вважаєте? Я вважаю, що... Поки триває розслідування, треба утриматися від будь-яких коментарів. Ми не знаємо до кінця всього того, що відбулося, але факт падіння на території Польщі, як мінімум двох ракет, може свідчити, це версія, про те, що одна з цих ракет – це російська ракета, як спочатку казала польська сторона X-101, а друга ракета, ймовірно, S-300, яка цю ракету намагалася збити. І, в принципі, Тоді це складається цей пазл і стає зрозуміло, чому саме дві ракети і вони попали безпосередньо туди. Недалеко від Пшеводова населеного пункту в Польщі знаходиться українська ТЕЦ, буквально через кордон, і саме по ній, очевидно, і цілила російська ракета, але як завжди промазала, і тому українська ракета могла її перехопити вже десь в повітрі, і обидві ракети впали вже на території Республіки Польща. На фото, які надала польська сторона, небагато. Там є одне дуже коротке відео, буквально 10-секундне, і декілька фотографій практично з тих самих ракурсів. По цій вирві я можу зробити висновок, оскільки я бачив наслідки падіння ракети С-300 на землю, в тому числі ті, які запускалися по об'єктам критичної інфраструктури. Я особисто був на цих місцях. Я можу розрізнити, сказати, де впала авіабомба, причому я скажу, що це 5-тонна бомба, 500-кілограмова бомба, чи 1000-кілограмова бомба, С-300 впала, крилата ракета, чи інше. Тобто по цій вирві ми можемо чітко сказати, що це не від ракети С-300. Оця вирва, яка утворилася, такі вирви – це характерні ознаки саме крилатих ракет. І тому до кінця, поки ми не знаємо всієї правди, ми маємо зачекати результатів розслідування. Але я припускаю, що судячи з дуже обережної реакції Сполучених Штатів і НАТО, НАТО за великим рахунком знову виявилося не готовим до протистояння з Росією. Так уже було одного разу, коли президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган звертався до НАТО з проханням екстреного засідання через те, що на території Туреччини був збитий російський штурмовий Су. І тоді так само НАТО, будемо казати відверто, відморозилося. І Ердоган цю ситуацію вирішив самостійно, вирішив на свою користь. Але цього разу ці ситуації, дивує не зовсім адекватна, будемо казати відверто, не зовсім адекватна реакція з боку НАТО, яке за будь-якої ціни намагалося уникнути ескалації з росіянами. Виходить так, пане Тарасе, що якщо ми розуміємо цю логіку, в Росії її розуміють також, і вони можуть піти далі. В чому цінність, в чому цінність НАТО тоді в цілому? Це, власне, те, про що казав попередній американський президент Дональд Трамп, який нарікав на те, що інші країни НАТО, крім Сполучених Штатів, не готові і виділяти достатньо коштів для утримання організації, і не готові вкладатися в неї людським ресурсом. І, зрештою, євроскептична атлантично-скептична позиція Трампа призвела до занепаду НАТО, яка фактично опинилася в стані кризи, з якої вона не може вийти до сьогоднішнього дня. Але водночас треба сказати, що навіть по тій інформації, яку ми маємо, наприклад, з Німеччини, з Франції, багато хто здивувався, що виявляється, таким розвиненим в економічному плані країнам, особливо як Німеччина, за великим рахунком немає, що і дати Україні. Вони банально не вистачає зброї навіть для себе.
Чому? Тому що німці дуже розлінилися. Вони десятиліттями не вели війну. Вони завжди покладалися на військову потугу США і інших західних союзників. І в критичний момент, коли почалась війна, вони настільки багато продавали зброї по всьому світу, що самі себе не озброїли. Ну, це парадокс. І ще один дуже небезпечний момент – це те, що система протиповітряної оборони Польщі не перехопила ці дві ракети, які спокійно впали на територію і призвели до трагічного інциденту. Багато хто здивався, як же ж так? Мовляв, ну ми думаємо, що у нас там проблеми з ППО. Виявляється, вони ППО в НАТО. Ну, в цей час, коли запускалися російські ракети, як мінімум, літаки НАТО мали перебувати в повітрі. Ну, тобто, це їхнє завдання, тобто, ну, такий протокол. Тільки починається обстріл, вони злітають на всяк випадок, про всяк випадок, а раптом якась ракета, от як зараз, залетить на територію країни НАТО. Для цього ця авіація має негайно збивати всі ці ракети. Щойно вони бачать, що їхня траєкторія йде уже в повітряний простір однієї з країн Альянсу. Але цього не сталося. І це теж величезна, це провал, будемо казати. Це військовий провал конкретно Генштабу Збройних сил Республіки Польща. І НАТО дотично теж, тому що вони не змогли цього передбачити. І цей інцидент показав їхню абсолютну неготовність. І це те, про що вони зараз, до речі, воліють мовчати. Вони на цьому не акцентують. Але вся ця історія для спеціалістів дуже добре розуміла, що поляки показали повну неготовність. Друзі, всім вітання! Ви на YouTube-каналі «Фабрика новин». Мене звати Катерина Федотенко. І нині маємо розмову із капітаном першого рангу ВМС Сполучених Штатів Америки Гаррі Табах із нами на прямому зв'язку. Вітаю вас! Вітаю, Україна! Здравствуйте! Здравствуйте! Давайте почнемо, звісно ж, із событий вчорашнього дня, із всього, що відбувається вокруг Польщі і ракетного удара, точнее, попадания ракеты по территории Польши, по факту по территории НАТО. Как вы оцените реакцию мирового сообщества, в том числе и реакцию Соединенных Штатов Америки, потому что многих смутило то, что сам Кремль похвалил Джозефа Байдена и администрацию Байдена за сдержанную реакцию? Конечно. И, ну, я думаю, что они вообще надо вот создать список, за что вообще-то мы благодарны Российской Федерации или Российской Федерации, что благодарны Западу, НАТО. Ну, то, что реакция на убийство чеченского народа была сдержана и до сих пор сдержана. Сбитый самолет Качинского со всей верхушкой поля тоже сдержан, и то, что не допускали до расследования. До этого. Это все спасибо Западу, потому что толерантный Запад. То, что позвонил тогда вице-президент, но он был как президент, отвечающий за Украину, тогда вашему исполняющему президенту Тучину, сказал не защищать Крым, не показывать сопротивление, сдать. Но это толерантность, это молодец президент Байден. Ну что же, надо ему сдать. Я удивляюсь, что ему еще не дали премию, Нобелевскую премию за мир таким образом. Теперь и война в Украине, если это будет большое вторжение, то это ничего страшного. Небольшое, это будет ничего страшного. А если большое, то тогда там санкции введем из ада. Ввели санкции из ада, теперь опять же благодарность должна быть Путину, что за кулисами на наши банки давление из Белого дома, чтобы они продолжали делать валютные операции с Россией, что ничего страшного, потому что будет голод в мире, если что. Санкции ввели, ну, есть обходы этому, санкции из ада, да. Помните, он вам обещал. Ну и сейчас, когда уже он сказал, ни одного своей земли крохи не отдадим. Летят ракеты, он сразу же, еще они, по-моему, не успели упасть, как президент Байден выступил. Сказал, что, похоже, они не с территории России летели, конечно, похоже, не с территории, они могли лететь с Каспийского моря, с Черного моря. Могли лететь откуда угодно, с территории Белоруссии. Он уже объявил, что, мол, Россию не надо, мы не будем сейчас вот ввязываться. Да и президент Обама, который считает сейчас многие в Вашингтоне, что это не Байден управляет нашей страной, а обамовская администрация, а это и есть обамовская администрация сейчас в Белом доме. И то, что Обама не покинул Вашингтон, как все остальные президенты, ни одного президента никогда не оставалось в Вашингтоне. То, что это управляет, и он сказал, что мы должны границы определить очень жесткие по отношению к Украине, иначе мы, то есть перестать Украине так помогать, а иначе мы вяжемся в прямой конфликт с Россией.
Ну вот падают ракеты российские, причем координаты непонятно, которые там были заведены. Одна altitude — это одного какого-то завода в Украине, longitude — это какие-то координаты связи с железнодорожных путей. И вот они их смешали, и это, конечно же, точно попадает туда, куда эти ракеты были направлены. Думаю, что провокация. Специально еще раз показать, что ничего Запад не будет делать, покажет сдержанность. А вы докажите, что это наши ракеты. И уже были случаи, что это ракеты украинские, и что они туда попали, и так далее. Что я могу сказать? Вот, а в чем должна быть сдержанность и толерантность? Это я вообще не понимаю, о чем идет речь, если честно вам сказать. И даже, наверное, где-то злюсь на это. Значит, на этой стороне улицы вы можете насиловать девочку и убивать ее, и на нее банда налетит. На другой стороне улицы стоит полиция. И полиция на это смотрит. Почему? Потому что полиция стоит на той стороне, где написано 4 буквы. N, A, T и O. Поэтому полиция будет стоять на этой стороне улицы, кричать этой девочке: ты там держись, ты там давай борись с этими бандитами. Мы знаем, что ты маленькая, что ты не такая сильная, но постарайся там у них отнять пистолет, нож. А мы сейчас придем, сейчас придем. И вот это, на это мир смотрит и говорит: ничего страшного. Но когда из-за этой пальбы, неважно кто, попадает пуля в полицейского через дорогу, виновата девочка, оказывается. И вот я не понимаю, как мир может это воспринимать. Это как будто здесь, вот на этой стороне, живут не очень такие люди важные, а вот на этой стороне уже важные люди. Вот мы как мировое общество вообще смотрим, вот зачем тогда нужно это НАТО? И я служил в НАТО, я командовал в НАТО. И я не понимаю тогда, зачем мы нужны как человеческое общество. Значит, евреи, которые живут в Германии в 1936 году, они еще не совсем люди, их можно сжечь. А вот этих, которые в Америке живут или там в Великобритании, это уже люди. Это вот тут нельзя их трогать. Тогда мы начнем войну. Я не понимаю этого вообще. Причем тут НАТО, не НАТО. Идет убийство нации. И каким-то образом, думаю, провокация, еще раз утереть нос, что НАТО ничего не сделает, оно беззубое, оно сейчас начнет тонкерину, Путин начнет говорить: а вы докажите, а это не моя ракета, а это, а откуда вы знаете, а это, да, наша ракета, но стреляли из нее бендеровцы, и так далее, и так далее. И растянется это еще на годы, и он еще раз покажет, что никто ничего против него серьезного делать не хочет, а наоборот, все ему подыгрывают. Вот Гарри, вот мне кажется, что справедливости ради стоит отметить то, что в целом Украину никто в этом не обвиняет, потому что большинство мировых лидеров говорят о том, что если бы не было войны и агрессии России против Украины, то никакие ракеты бы вообще не летали бы, и не было бы надобности того, чтобы ПВО сбивало бы российскую ракету. И, возможно, если бы ракета попала. Екатерина, все верно, но если бы Запад и мировое общество сразу отреагировало еще в 2014 году, еще в 2008 году с Грузией, они послали бы ей с кнопкой перезагрузки госпожу Клинтон, то войны бы не было, и убийства этого бы не было бы тоже. Но это было бы или не было, если бы, как сказал Путин, если бы у бабушки были, то она бы была дедушкой. Это если бы, да кабы. Но сегодня ситуация такова, что война есть. В войне виноват не только Путин, у него коллаборанты, которые увели посольство наше, которые сняли санкции, которые подняли цены на нефть, которые ему сказали: ну если ты войдешь сюда с небольшим захватом, то ничего страшного. Поэтому мы как люди, как ответственные люди, и те люди, которые продолжают использовать Украину как прачечную, продолжают, когда говорят, что в обход санкциям все равно кооперировать с Россией, все равно с ней заниматься делами, выплачивать пособие, нарушать санкции с Ираном, давать им миллиарды долларов, на которые они снабжают этими дронами Россию. Есть коллаборанты, точно так же, как и у Гитлера был не один в этом, а были у него коллаборанты, те, которые ему помогали это делать. Все. Не только он был виноват в этом убийстве. Все. Но мы, как люди, которые живем в цивилизованном мире, для которых жизни других тоже имеют какую-то ценность, я не понимаю, какое право мы имеем делить людей на натовцев и не натовцев. Натовцев нельзя убивать, а вот эти, которые рядом с ними живут, точно такие же, их можно.
Вот этого я никак не могу понять. Когда мы, как общество, уже восстанем и заставим наши власти на Западе дать Украине победить в этой войне? Они не хотят. И как сказал прекрасный генерал, великий полководец, генерал Келлог, имел честь служить под его командованием, и генерал Кеннет, при котором сказали, если бы хотели, то Украина бы давно выиграла. Если бы мы хотели, Украина бы давно очистила мир от этой нечисти. Мы не хотим, не даем им Почему? Оружие. Боимся. Боимся изменения мира. Боимся, что сынка посадят опять же. Он же сказал вашему Кулебе, министру иностранных дел 24 февраля, надо о детях думать в первую очередь. Вот. Боимся, что мир изменит. Договорники с Путиным. Что такое Украина? Украина — это Чехословакия или Польша Второй мировой войны. Что у нее есть? Горючие, алмазы. Что она нам даст? Как мы обогатимся? Кроме того, что использовать ее как прачечную. А здесь и нефть, и газ, и ядерное оружие, которое может распространиться. А потом, не дай бог, Украина, ну, в моем понятии, дай бог, в их мозгах, не дай бог, Украина выиграет эту войну и разобьет этого Голиафа, этот маленький Давид. Завалит его. Это что же получится? Центр тяжести в мире изменится? Будет теперь Польша, Балтика, Украина, туда пойдут инвестиции. Это будет... А мы будем разваливаться здесь, в Давосе. Весь наш план давосовский будет разбит. Это не годится. У нас в Давосе уже много-много лет идет договоренности, которые должны работать. Да? Мы создаем такой большой Китай, где все будет поровну, все будет честно, все будет к светлому будущему коммунизму, но у нас 300 человек, а все остальные будут в Советском Союзе. И тут все идет по плану до 16 года. Тут им сваливается на голову это исчадие ада Трамп. Ну, делаем все, чтобы от него избавиться, избавились. Тут им сваливается на голову исчадие ада еще один клоун Зеленский, который не хочет бросать, видите ли, в 22 году, в феврале, свою страну на произвол судьбы, которому предлагают в 22 году, в феврале, говорит, пусть они там копают окопы, им 72 часа максимум осталось, а вы давайте, мы даем вам беженство и в Соединенных Штатах Америки, а за что он отказывается, это неожиданно, как так в Афганистане согласился, там согласился президент это делать, Ша в Иране согласился, а вот Зеленский такой клон, такой, да, слабенький, а он не соглашается, остается и показывает себя как президент войны, жесткий и неутомимый. И не срабатывает. Потом, конечно же, появляется еще одно исчадие ада, Борис Джонсон, который, оказывается, спасает Украину и как раз вышел из Давоса. Вышел он из Евросоюза. Помните, как его выругали там у вас в СМИ везде? Какой он тоже такой исчадие ада. Этот Джонсон, причем похож и внешностью, и своими видениями на американского. И от него избавились. И вот остался у нас теперь один. Один остался, вот тоже, который ниоткуда, пойми, появился в политике, в мировой. Это президент Зеленский. И вот они пытаются его добить. Вот почему они это делают. Давос нарушается, Давос, видение Давоса нарушается. А это гигант. А вы маленький Давид против Голиафа стоите. Но мы, мировое общество, никак... Люди, вот обыкновенные люди, никак не могут понять. Вы мне объясните кто-нибудь, почему двух поляков нельзя убивать, а 20 тысяч украинцев можно, которые живут 3 километра от этих двоих? Какая разница между этими людьми? У них что, дети другие там? Это люди, а это не совсем люди, что ли? Как мы, мировое общество, можем сидеть, смотреть и наблюдать за убийством нации? Я этого не понимаю. Американский народ проголосовал, тут даже украинцы ни при чем. Американский народ проголосовал, сказал свое слово через Конгресс, так у нас работает, что Украине надо дать все необходимое для победы, как можно скорее, как можно с меньшими потерями. Для этого мы, американский народ, отзываем свое право проверять в Конгрессе бюджет, проверять, что и как идет. Мы все это право свое отдаем президенту. Президент может решать все, что он хочет, никаких отчетов не давать, посылать ленд-лиз, посылать все необходимое для победы Украины. Президент
президент ничего по этому поводу не сделал, пальцем не пришел, даже не упомянул еще ни разу вам. Даже не упомянул, ни он, ни его администрация. Они идут, тут никакой партийной борьбы нет. И большинство, то есть как большинство, супер большинство американцев, и демократов, и республиканцев, и трампистов, и баянистов, и коммунистов, и кого хотите, проголосовали в Конгрессе за ленд-лиз. Белый дом, администрация Белого дома против этого. Они дают такие пакеты по капельке, по чайной ложечке. Эти бабки отмываются. Теперь у нас вот рухнула эта криптовалютная биржа, потому что эти деньги возвращались как донаты в демократическую партию. Продолжали использовать Украину в этом смысле. А люди в это время гибнут, мрази. И вот я хочу сказать, что это подлость и предательство мирового общества Украины. Уничтожается нация на наших глазах. И, конечно, тоже ваши СМИ не очень-то помогают, потому что говорят, нет, ну помощь идет, конечно, нас не бросают, спасибо за это. Конечно, пожалуйста. И, конечно же, мало, конечно же, опасно. Но я никак не могу как головой об стенку биться с украинцами. И у нас не все решает президент. Он не всемогущ пока что, но все становится больше и больше. У нас есть Конгресс, народ. Конгресс сказал одно, Белый дом сказал другое. Но только ваш президент это понимает. Как только он начинает повышать голос и говорить, подождите, вы не выполняете, вы обязаны нам дать оружие. Ваш народ требует, чтобы вы дали нам оружие, Белый дом. На него кричат, и все молчат. Не имеет права наш президент так действовать. Не имеет. Помогите нам помочь вам. Вот что я хотел сказать. Я, знаете, что хотела уточнить? Про помощь Америке, да, действительно, Украина благодарна Америке, что хотя бы какая-то помощь предоставляется, потому что, ну, на самом деле, без этой помощи нам было бы намного сложнее, поэтому эта помощь, она является абсолютно логичной, но хотелось бы с вами, это благодарность, но хотелось бы с вами попробовать, как вот с опытным военным, попробовать пофантазировать, какой должна была бы быть реакция НАТО того же на то, что произошло в Польше. Ну, это, понимаете, это очень сложный сценарий, можно проиграть больше. И то, что я вам сейчас скажу, это говорит исключительно военный мозг. Я не политик, я не журналист, я не человек не творческий, я точно не, хотя я служил в 4 посольствах, я вам точно могу сказать, что моя профессия в конце моей карьеры называлась военная дипломатия, я был военным дипломатом. Но во мне все равно, знаете, можно мальчика забрать из деревни, но деревню из него не зовешь, все равно я военный, я не дипломат. И поэтому то, что я сейчас скажу, это исключительно вот такой. Я бы отдал приказ, как и это сделал наш предыдущий президент. Сказал, что командир может принимать решение на месте, так как ваш командир принял с Москвой. Да, низкого ранга, но командир. Это явно человек с командными талантами. И он потопил Москву. Если бы он начал, надо там узнать, а я позвоню, у меня Москва бы до сих пор бы плавала, подчеркиваю. Я моряк, я знаю, что это означает. Поэтому, подчеркиваю, плавала бы в Черноморском бассейне. Но так она не плавает, а вот уже лежит на дне. Потому что принял командное решение. Я бы отдал приказ всем командирам, что если летит ракета на меня, и она залетела на мою территорию, ее сбить. Странно, где ПВО польское, непонятно. Более того, моментально, вы же видели, ракеты летели, поэтому Байден уже знал ответ, откуда они вылетели и где они упали. И поэтому сказал, похоже, что это не с территории России. Хитрец. Хитрец. Как будто это меняет что-то. Сказал, что откуда они вылетели, этот объект уничтожен. Мне пофигу. Церковь это, мечеть это, госпиталь это, российская база, марсианская база. Откуда они вылетели, этого объекта не должно быть. Использовали в Сирии химическое оружие, подошел наш крейсер, и 40 томагавок по российской авиационной базе ударили, и ее нету. Вот это была реакция лидера, который сказал, откуда они, и причем не на нашу территорию, а просто убили гражданских людей химическим оружием, которое запрещено, которое, кстати, Путин чуть
не получила от Обамы Нобелевскую премию за вывоз этого химического оружия с территории Сирии. Тоже люди забыли. А оно, оказывается, не вывезено было. И его Асад использовал против своих же людей. Вот это, поэтому, как только откуда-то они вылетели, туда и прилетит. Моментально. Моментально ответ. А что теперь Путин показывает? У вас ПВО не работает, идиоты. Ваша НАТО, НАТО, где она? Как она отреагировала? Это сейчас начнется. А это не мы, а это докажите, а это вообще не с нашей территории. А давайте подумаем, и все. И это будет в том же сундуке с малазийским Боингом, с польским самолетом, с Качинским, с Крымом, с Донбассом, с Ярпенью, с убийством военнопленных украинских, сожженных заживо. И это все будет в этом же сундуке. Они будут это тащить с Грузией, с Абхазией, с чеченским целым народом. А Путин будет говорить, ну и что? Что вы сделаете теперь? Санкции ведете? Так санкции мы ходим в обход. Мы потом с Салливаном договоримся, все равно будет. Нет, цены на нефть все равно будут высокие. Грохните цены на нефть хотя бы. Неужели нельзя дать указ в Америке, как при предыдущем президенте, чтобы мы начали качать свою нефть, сланцевый газ и опустить цены до тех цен, которые были, которые морили голодом России? Не понимаю это. Будем наблюдать дальше убийства детей, гражданского населения, разрушение инфраструктуры. Вы вот у нас с вами сейчас все время отключается программа, да, я надеюсь, ну, наши зрители не увидят это. Мой друг мне звонит из детского госпиталя, говорит, мерзнут дети. И мы будем все это наблюдать, смотреть, возмущаться. Пойдем донаты собирать. Сейчас я пойду опять донаты собирать на генераторы. Вот сейчас мы все генераторы здесь собираем. Где ленд-лиз, мать вашу? Эти уже Украина должна быть запланена генераторами, ПВО, тяжелой артиллерией, штурмовой авиацией, спецназом обученным. Этой мрази уже давным-давно не должно быть на вашей территории. Нет, будем сидеть, смотреть, как дети мерзнут. Ну да, действительно, сейчас уже вот второй день подряд Россия наносит такие массовые ракетные обстрелы, удары по территории Украины, пытаясь оставить нас без света, без тепла, пытаясь нас запугать. Но вот сегодня, значит, рот Путина, Песков, прокомментировал происходящее следующим образом. Отключение электричества гражданам Украины – это последствия ударов по военной инфраструктуре, спровоцированных нежеланием Киева вести переговоры. То есть опять все сводится к переговорам. Ну, конечно, да. И они и сейчас то же самое. Что Польша сделает? Как она ответит? Уже Польше сказали, ну, Дуда сказал, что мы не можем пригласить в это расследование украинцев. Да? Почему? А вот Вашингтон так сказал. Они вообще уже теперь, получается, не союзное государство. Теперь все проверяется совершенно потому, что боятся. А потом, потому что и этой помощи не будет, и разозлим Белый дом, вот этот совковый менталитет. Волков боятся, знаете как. И продолжается это. Теперь Украина не должна участвовать в расследовании, откуда эти ракеты. Вообще, какое расследование должно быть? Все это есть. Все ракеты, все, я вам скажу такой большой, небольшой секрет, который знают, по-моему, уже даже дети. Все ракеты, которые взлетают, куда они падают, они фиксируются. Фиксируются сателлитами. Поэтому чепуха. Прекрасно знали, откуда взлетело, когда взлетело, какой бук сбил Боинг малазийский. Ну и где это решение? Что это? Конечно же, они все придут к одному деноминатору. Украина должна сесть за стол переговоров и прекратить войну, остановить войну. А если ты скажешь не остановить войну, а разбить и победить в войне, вас забанят. В Фейсбуке, в соцсетях, потому что вы там военный преступник, потому что вы не хотите остановить войну. Вот я не хочу остановить войну. Я хочу, чтобы Украина победила в этой войне. Но это говорить нельзя. Это да, вот я для Ютуба говорю, я шучу. Я хочу, конечно, чтобы война остановилась, чтобы мы все были за мир, чтобы мы все добрые люди собрались вместе и убили всех злых людей. Вот я за что, да. Но это... Украина точно хочет победы. Мы четко это артикулируем. У Украины нет другого выхода. Вы или победите, абсолютно. Или погибнете.
Я вот только уточню то, о чем вы говорили, о том, что украинских Украину не допустят к расследованию ракеты. Сегодня, уже буквально 2 часа назад, президент Украины Владимир Зеленский заявил о том, что украинских специалистов таки допустят к расследованию этого инцидента в Польше. Поэтому будем следить, конечно же, но поскольку, как вы говорите, что уже все должно быть известно, интересно, какие будут итоги этого, значит, расследования. Но о переговорах, но теперь уже между США и Россией хотелось бы с вами поговорить, потому что на этой неделе очень много разной информации всплывает. Например, значит, раньше была информация о том, что Джейк Салливан проводил несколько, значит, встреч с Ушаковым и с Николаем Патрушевым, а не сегодня, а вот тоже на днях стало известно о том, что была тайная, незапланированная аудиенция, значит, директора ЦРУ господина Бёрнса и Сергея Нарышкина. Верите ли вы в то, что на этих встречах не обсуждается урегулирование так называемой этой войны, так как говорят участники этих переговоров? Они говорят, что урегулирование войны не обсуждается. Мы говорим там о ядерной угрозе, но не об урегулировании войны. Без Украины... Да. Это они говорят, говорите тоже. И когда вы меня спрашиваете, верю ли я в это, я верю только в Бога и в могучий ядерный 6-й флот. Потому что если мы его подкатим, то я верю, что мы разобьем это. И в Бога я верю. А им я не верю ни одному слову, что они говорят. Потому что, во-первых, о чем может говорить наш директор ЦРУ с директором КГБ? О чем? Какими, интересно, опытом они делятся между собой? Когда это вообще в истории было? Что Бёрнс все время туда гоняет и все время звонит, все время фотографируется с Путиным, когда даже был он послом в Москве? Это он писал в своей книжке, Бёрнс, можете ее купить и проверить, что я говорю правду. Это он писал в своей книжке, в докладах Кондолизы Райс, что ни Украина, ни Грузия никогда не должны быть в НАТО. Что он действовал против Украины и Грузии. А теперь он ездит и за вас там что-то с ними пытается договориться, с КГБшниками. Но вас тоже я поздравляю. 2 дня или 3 дня тому назад один из самых ваших популярнейших журналистов у себя в программе с полковником Пинтковским говорил там, что вот видите, они ездят туда, Бёрнс и Салливан, и ракетные удары прекратились в Украине. Я не считал, конечно, прекратились удары. Все, можете расслабиться, украинцы, по-моему, удары прекратились. У них ракеты закончились. Помните все эти басни? Он говорит, что у них ракеты закончились, они бегут, что у них там одни алкоголики. И здесь на вас 100 ракет выпустили, и две по Польше. На следующий же день, как только вас убаюкивали всем этим, все эти специалисты, все эти знаменитости, пусть ответят за свои слова теперь. Люди погибли, инфраструктура разрушена, а они дальше будут. Вот дальше лайки, подписки, ставьте лайки, ставьте подписки, распространяйте наши видео. Вот за что они работают. Не понимаю, что это стоит все украинским жизни. Нет, я не верю. Ни одному слову, что они говорят. Объясню почему. Тут не делают веры. То, что генерал Милый, наш генерал Милый, вот нас выходит и говорит, что Украина в Крыму победить не может. У Украины нет сил. Что Украине, это наш генерал говорит, что Украине все равно надо будет сесть за стол переговоров. Это господин Салова и господин Блинкен, дипломат господин Блинкен, говорит, нет, мы за Украину, Украина должна бороться, без Украины мы ничего решать не будем. У нас, значит, Блинкен, дипломат главный, говорит, что надо продолжать войну, а главный военный у нас говорит, что надо садиться за стол переговоров как можно быстрее, потому что у вас нет возможности выиграть у России. Они ничего не попутали? Они не попутали, кто за что зарплату получает? Вот у меня вопрос к генералу Милы и к министру иностранных дел Блинкену. Главному дипломату и главному военному. Вы что, как сказал Михаил Иосифович Вель, Беленов объелись там, что ли? Я даже не понимаю, как офицер, если бы мой командующий такое мне сказал. Какие переговоры? Какой мир? Тебя чему в академии учили? Чтобы ты переговоры вел? И я военный дипломат последний профессии. И военный. Когда доходит до нас, переговоры закончились. Это не наше дело. Наше дело уничтожить врага, уничтожить его полностью.
А у нас генерал Милый призывает к переговорам. А министр иностранных дел говорит, не-не-не, мы за Украину, она должна. Держитесь там, вы держитесь. Да. Мы сейчас поможем, сейчас. Без нее мы ничего решать не будем. Но без нее пока что ведут переговоры. Без нее пока что договорились, чтобы банки американские продолжали работать с российскими банками. Напоследок хотела у вас уточнить вашу реакцию на слова Дональда Трампа-младшего, который в Твиттере написал, что, цитирую, «Так как эта украинская ракета поразила нашего союзника по НАТО в Польшу, можем ли мы хотя бы сейчас перестать тратить миллиарды на их вооружение?» Что скажете? Если это написал он, то он дурак. А кто он такой? Он никто. Он сын бывшего президента Соединенных Штатов Америки.